У Крыма теперь есть полноценная бесперебойная транспортная связь со всей страной. В дополнение к автомобильному сообщению запущено железнодорожное по мосту, строительство которого мы называли главным в России. На этой неделе старт регулярному движению пассажирских поездов по мосту дал Владимир Путин. Пока они идут из Петербурга и Москвы, дальше будет больше. А как приняли на полуострове самые первые составы и каковы эмоции их пассажиров, об этом расскажет Виталий Катченко. Теперь Крым стал еще ближе. Для миллионов россиян уже налажена связь с двумя столицами. Этот поезд отправляется в Санкт-Петербург, а на первый путь прибывает столичная Таврия. Симферополь, Москва. Большой семье Александровых, живущих на 2 города в Гурзуфе и Москве, путешествовать стало проще. Для меня это ассоциации с детства. Детям хотелось показать, что это для многодетной семьи удобно, что всех закрыл в одном месте, они все сидят и никому не мешает, и по самолету их не надо вылавливать. В легендарный детский лагерь на новогоднюю смену приехал вагон артековцев. Привет, Артек, мы приехали! Первых пассажиров Таврии из Питера и двухэтажного состава из Москвы, которого здесь никогда не видели, встречал, кажется, весь полуостров. Столько цветов и телекамер москвичи Анна и Рамис почувствовали, как будто вокзал Симферополя для них двоих. Замечательно, очень приятно, спасибо. Счастье до слез. Знаете, я специально выжидал, чтобы купить билет. У меня первые, вторые билеты по номеру. Каждый раз, проезжая на машине по Крымскому мосту, они смотрели, как строится железная дорога над Керченским проливом. Чтобы не проспать самый долгожданный момент пути, завели будильник. Камеры у всех наготове. Ура! Поздравляю вас всех, первопроходцев! Ура! 19 километров по мечте, соединившей берега. Крымское южное сияние видно даже из космоса. Арки, главные символы моста, горят цветами триколора. И вот сейчас с секунды на секунду покажется первый железнодорожный состав. Поезд с сообщением Санкт-Петербург-Севастополь. Вот он, исторический момент. 2 часа 33 минуты. Историческое событие, которое невозможно не снимать. И вот мы слышим, как машинист приветствует всех нас. Навряд ли сейчас можно из окна поезда рассмотреть все эти красоты. Черное и Азовское моря. Но я уверен, что этот момент каждый из этих первых пассажиров, как и я, запомнят навсегда. Последний раз музыка из динамиков Симферопольского вокзала звучала 5 лет назад. Железнодорожное сообщение с Украиной прекратилось в конце 2014-го. Радость. Радость и гордость. Радость. Гордость за страну. Вот за всех нас. За Россию, что смогли все это сделать, осуществили. И дай бог, чтобы это продолжалось. Теперь все поезда на полуостров ведут с востока, из Краснодарского края по Крымскому мосту. На Украине в его существование до сих пор отказываются верить. Называют переправу то ли мифом, то ли голограммой, созданной на Мосфильме. Но когда по Крымскому мосту прошел первый пассажирский состав, несуществующая в реальности украинская прокуратура Крыма возбудила уголовное дело по факту незаконного пересечения несуществующей границы. Британский журналист Грэм Филлипс надеется, может, его репортаж с моста вернет Киев, его западных кураторов с небес на землю. Это кайф! Это было... Я просто не могу даже по-английски выразить, настолько это было просто масштаб колоссальный. Это момент в истории. Это история, детка. Это Крымский мост. Скажи, пожалуйста, в твоей стране теперь наконец-то поверят, что Крымский мост существует, что это не миф, а по нему идут поезда, и вновь мы видим, смотри, я снимаю. Это локомотив пошел, видишь? Ну как тебе? Это Крымский мост, детка. Между Питером и Севастополем 20 станций. На каждый поезд в Крым встречали с радостью. В Лисках Воронежской области легендарную «семерку» приветствовали Андреевским флагом. В Россоши пассажиров угощали домашними гостинцами, а у проводников первого поезда просили автограф на память. В Ростове устроили импровизированный концерт под гармонь. С караваем, как самых дорогих гостей, встречали на Крымском берегу. В Севастополе в конечной точке маршрута оркестром Черноморского флота в городе русских моряков вальсировал весь перрон.
Каждая строчка легендарного Севастополя для Александра Петровича Попова особенная. В 44-м, командуя танковым взводом, он освобождал Крым, а победу встречал в Берлине. 97-летнего ветерана Великой Отечественной в городе-герое встречали как самого почетного пассажира. Из Новгорода он приехал на первый Таврий, чтобы почтить память погибших товарищей из 85-го танкового полка. Монумент легендарной Т-34 возвышается напротив Севастопольского вокзала. Мы по этому маршруту форсировали Керченский пролив в 1943 году. Высаживались под Керчь. Это еще интереснее. Вот и посмотрел, поехал. И доволен, что приехал сюда. В мае 2018-го, следивший с первых дней за грандиозной стройкой Владимир Путин, открыл движение по автодорожной части, проехав за рулем КАМАЗа. Символический старт железнодорожному сообщению президент дал из кабины машиниста по пути из Керчи в Тамань. Красавица, не мост вообще. Первой сваи до первого поезда всего 4 года. То, о чем мечтали многие поколения, удалось воплотить в жизнь в рекордные сроки. Самый протяженный в России и во всей Европе Крымский мост строили всей страной. И вы показали, что мы можем на основе своей собственной технологической базы осуществлять такие масштабные проекты. Спасибо вам большое за вашу настойчивость, за ваш талант всем. И строителям, и инженерам, и ученым, и археологам, и тем, кто занимался природоохранной деятельностью. Это большой, огромный, мощный коллектив людей, которые приехали со всей страны, от Дальнего Востока и кончая европейской частью. Поздравляю вас с этим событием. 15 тысяч человек круглосуточно в 40-градусную жару и во время ледяных штормов, сворачивая горы для прокладки туннелей и доставляя по воде арки весом более 10 тысяч тонн. Он выдержит землетрясения и любые нагрузки. Гарантия – 100 лет. Мы посчитали на чемпионате мира по футболу, на матче России-Испании у нас в фан-зоне столько людей. Одновременно находилось здесь столько людей. Из каких примерно регионов люди вот и Дальний Восток, Северо-Запад, Центральная Россия, с Урала были у нас мостотряды. То есть полные... Северяне из европейской части. Вот, мы еще Крым включили. У нас же вот плавсистема, которая вот сплавляли арки в Севастополе. Мы их на Севастопольском заводе сюда ремонтом сделали. И сейчас мы их тоже готовы использовать. Загрузили их работы. Загрузили их работы. И Керченский завод за них участвовал. Часть пролетов у нас сделали. Поэтому мы Крым вовлекли. На стройке века многое применялось впервые. Уникальный опыт и технологии пригодятся для будущих проектов. О дальнейшем развитии транспортной системы Юга России президенту рассказали уже на берегу. В сентябре 2020-го в Крыму завершится строительство 4-полосной трассы Таврида протяженностью 250 километров от Крымского моста до Севастополя. А на Кубани новая дорога свяжет Сочи и Геленджик. В Геленджике остается где-то за лето где-то 5-4 миллионов человек, 4,5. Вот. Знаете почему, да? Потому что вот по этой дороге из Геленджика до Сочи очень трудно. Нет, доехать можно, но это трудно. Здесь серпантин. 8,5 часов, как правило. Да, конечно, с удовольствием поехали в Сочи. И для Сочи это было бы хорошо. Все прибрежные государства в Европе, они рано или поздно отодвинули железную дорогу и автомобильную от побережья. И ехать безопаснее, быстрее, надежнее. Сейчас по мосту в сутки могут проезжать 94 состава, но рассчитан он на более интенсивное движение. Почти как в метро. 2,5 минуты интервал между пассажирскими поездами, 4 минуты между грузовыми. Их запустят уже будущим летом. И летом же уехать в Крым на поезде можно будет уже из 11 городов. Кроме Севастополя и Симферополя, туристы смогут приезжать прямо на курорты. Евпаторию и Феодосию. Высокий курортный сезон из Кубани в Крым и обратно пустят электрички. 14 миллионов пассажиров и 13 миллионов тонн грузов в год.
Для Крыма это очень значимый мостовой переход. Это и как для самих людей, да, которые могут передвигаться туда и отдыхать. Не секрет, что Крым – это великолепное место для отдыха. Да? И в то же время пойдут грузовые поезда, и помимо автотранспорта. И я думаю, что это будет еще экономический прорыв для Крыма. Вдоволь нагулявшись у моря и накупив сувениров, сладостей и крымского вина, больше не переживая за перевес багажа, Анна и Рамис отправляются домой, в Москву. Какие главные эмоции у гостей из Крыма? Счастье, восторг. Мы рады за крымчан, рады, что они могут теперь к нам ехать на поезде. Всегда трогательное расставание с морем и Крымом под неизменную мелодию «Прощание славянки». Кстати, первые ноты знаменитого марша впервые более века назад были изданы именно в Симферополе. И как будто специально для этого вокзала, который после долгого перерыва снова встречает и провожает поезда. Виталий Катченко, Юрий Ламзин, Алена Германова, Виктор Васин и Александр Гусев. Первый канал. Крым.